Партийные проекты, изучение родного языка, молодежная политика. Об этом и другом говорилось в ходе встречи сибайцев с депутатом Государственного собрания Курултая Республики Башкортостан Эльвирой Айткуловой. Помочь братьям нашим меньшим и сделать каждого из нас гуманнее. В Сибае отметили День защиты животных. Дебютировали на республиканском чемпионате. Юные хоккеисты пробуют свои силы в детской хоккейной лиге. А теперь об этом и другом более подробно. В эфире выпуск новостей. Студия Диана Кириллова. Здравствуйте. Накануне с визитом в нашем городе находилась председатель комитета Государственного собрания Курултая Республики Башкортостан по образованию, культуре, спорту и молодежной политике Эльвира Айткулова. Она осмотрела ряд городских объектов и провела несколько встреч. В числе первых о насущном с депутатом поговорили представители женского совета Сибая. Поводом для встреч городского женского совета всегда становятся острые и актуальные темы. На сегодняшней повестке дня – здоровье мужчин и роль женщины в его поддержании. Своим мнением по этому поводу поделились участники круглого стола. Заведующий отделением новорожденных акушерского стационара городской больницы Фируза Акбулатова и директор Сибайского историко-краеведческого музея Альбина Ермулина. В ходе выступления на заседании Женсовета единогласным решением было обратить пристальное внимание на средства и методы ликвидации проблем семьи, сохранение этнических традиций, участие мужчин в воспитательном процессе. Мужчине в современном обществе, где все так быстро меняется, адаптироваться тяжелее, но они с этим справляются. Современный мужчина, по исследованиям, дольше взрослеет, больше времени выделяет учебе, позже заводит семью. Но также современный мужчина хочет полностью участвовать в воспитании своих детей. На заседании Женсовета прозвучали цифры из официальной статистики. На сегодняшний день средняя продолжительность жизни мужчин 67 лет, в то время как женщины опережают их по этому показателю в среднем на 10 лет. По словам представителей сферы здравоохранения, для мужчин старше 40 лет крайне необходимо диспансерное наблюдение не менее 2 раз в год. Пристальное внимание стоит обратить на показания сахара и холестерина в крови, а также принять меры для исключения риска развития онкологических заболеваний. Онкомаркеры на заболевания, например, если там берем мужчину, желудок, кишечник, заболевания почечно-урологической системы, и там еще 2 фактора. Все. И так 2 раза в год. До 50 лет 1 раз в год, а после 50 лет 2 раза в год. Что это нам дает? Малейшие изменения. Вот мы видим, например, динамику. Сегодня, например, у меня онкомаркер, грубо говоря, был 50, а через 2 года стал 60. Все, надо уже идти, потому что не нужно запускать онкозаболевание до такой степени, когда уже увидят вас на УЗИ. Тогда уже бывает и поздно. А когда идет по онкомаркерам возрастания, тогда можно к онкологу обращаться пораньше. И тогда уже будет раннее выявление, лечение. Это что нам даст? Жизнь и продолжительность жизни, и здоровье. Активная жизнь в старческом периоде, в пожилом возрасте. Присутствующая на встрече депутат Государственного собрания Курултая Республики Башкортостан Эльвира Ринатовна Айткулова обратила внимание собравшихся на проблему сохранения родного языка и культуры в условиях семьи, сфер обязательного и дополнительного образования. Вообще на сегодняшний день надо, чтобы мы эту тему воспринимали сквозь призму каких-то конкретных шагов, да, что каждый человек может сделать на своем месте для того, чтобы сохранить башкирский язык. Что касается родителей, да, они сегодня у нас основные игроки. Каждый родитель может для себя принять решение, что я, если являюсь там башкиром, да, или не башкиром, но хочу, чтобы этот язык на территории субъекта сохранялся, я голосую заявлением и пишу, что мой ребенок хочет изучать. Это один вариант. Да? Второй вариант, вот мы сегодня очень много говорили с общественными организациями, как на практике реализовать вот тот потенциал указа, который вышел у нас 14 сентября, который предполагает и грантовую поддержку, и фонд учреждается, и государственная программа развития языков. Да? Что в этой программе должно быть? Каким наполнить содержанием? Как сделать так, чтобы действительно это была такая вот народная воля, да, по сохранению языка. И я считаю, что здесь должно быть широкое общественное обсуждение, в том числе на площадках разных общественных организаций, государственных каких-то институтов, да, муниципальных. И надо это все аккумулировать, надо это все сегодня открыто обсуждать. И поэтому сегодня вот сохранение языка, если мы говорим, что сегодня под угрозой все пропало, такого мы не можем говорить в принципе, потому что есть средства бюджета, выделенные на то, чтобы изучались родные языки в школах. И у нас субъект, где изучается 6 родных языков, да, и на все это предусмотрено финансирование, учителя. Здесь необходимо желание родителей, настойчивость, может быть, родителей, да, если не набираются там какие-то группы, чтобы вот их было больше, этих детей, чтобы объединить группы. И поэтому здесь я считаю, что нам нужно работать очень практично в этой плоскости.
Теме изучения родных языков была посвящена и встреча Эльвиры Айткуловой с представителями городской системы образования. Мероприятие прошло в стенах Сибайского института БГУ. Представитель регионального органа законодательной власти отметила, что сегодня необходимо менять саму методику преподавания башкирского языка, чтобы уроки для детей проходили интересно и с пользой. Сейчас как раз тот самый момент, когда каждый из нас, с учетом озвученных мер поддержки языка, может внести свою лепту в его сохранение и развитие. И делать это в конструктивном ключе, без применения агрессии. Ляна Кириллова, Екатерина Марочкина, Радмир Сюнгулов, Гульвина Раскильдина, телекомпания СТВ. Одним из центральных вопросов, входящих в повестку дня рабочего визита Эльвиры Айткуловой, стала реализация молодежной политики в нашем городе. В ходе запланированной встречи депутат лично познакомилась с представителями молодежного парламента 5-го созыва и молодой гвардии города Сибай. Обсуждались перспективы развития молодежного представительства в политической жизни региона. Общение депутата Государственного собрания Курултая Эльвиры Айткуловой, курирующей вопросы молодежной политики в регионе, с представителями местного молодежного парламентаризма и молодой гвардии состоялось в формате круглого стола. Первое слово, согласно установленному регламенту, было предоставлено заместителю председателя молодежного парламента Зайдуллину Роману. Он ознакомил собравшихся с основными результатами деятельности коллектива, достигнутыми с момента его основания в 2007 году. Сфера молодежной политики за указанный период широко затронула социальную жизнь города и характеризуется реализацией важных инициативных проектов. К ним относятся актуальные в настоящее время экологический проект «Сохраним свою планету» Азамата Байрамгулова и проект по защите животных Марии Тарасовой. Кураторы лично рассказали о поставленных целях и уже достигнутых результатах. Реализация нашего экопроекта способствует не только улучшить экологическое состояние нашего города, но и социализации современной молодежи. В нашей стране совсем недавно начали уделять пристальное внимание проблемам утилизации бытовых отходов. Поэтому мы считаем, что необходимо больше уделять внимание подобным экопроектам с привлечением именно нас с вами, молодежи. Зоопланета – это группа помощи животным в городе Сибай, она существует с 2014 года. Целью создания данной группы является помощь волонтерам в лечении, пристройстве и стерилизации животных. Стерилизация помогает контролировать численность бездомных животных. Сбор средств на оплату лечения и стерилизации осуществляется из ящиков для сбора пожертвований, установленных в нашем городе, и от неравнодушных граждан. Таких ящиков в городе установлено 8. Эльвира Ринатовна высоко оценила активность молодых парламентариев и напомнила младшим коллегам о том, как устроены механизмы, позволяющие воплощать подобные проекты в жизнь. Приятно вас видеть, приятно, что в вашем послужном списке есть уже и выигранные гранты, вы уже понимаете, как с этим работать, потому что это, в принципе, уже даже не завтрашний, а сегодняшний день, потому что сегодня ждать финансирования на что-нибудь, это уже устарело, да, то есть сегодня финансирование дается не под развитие, углубление, расширение, да, под конкретный проект с конкретными измеряемыми результатами, с конкретной целевой аудиторией, допустим, да, если мы говорим по экопроектам. Поэтому, конечно, очень приятно, что вы с этими инструментами умеете работать, что у вас есть понимание, как это делать, есть те, кто уже выиграл. Особое внимание делегат уделила истории возникновения молодежного парламентаризма в регионе, основы которого, по ее мнению, были заложены инициативной молодежью именно нашего города. За время развития молодежного парламентаризма в Сибае ряды собрания регулярно пополнялись молодыми людьми, отличающимися активной гражданской позицией. Апеллируя к опыту федеральной политики и оценив потенциал текущего созыва парламентариев, депутат Госсобрания Курултая выступила с напутствием включаться не только в политическую жизнь города, но также региона и страны в целом, изыскивая методы решения актуальных проблем на уровне законотворческой деятельности. Сегодня молодежная работа строится в рамках конкретных проектов, в рамках конкретных каких-то грантовых историй, да? Поэтому здесь мы двигаемся правильно, но помимо закона, который регулирует конкретно деятельность самих молодежных организаций, есть очень много вопросов, которые вы можете поизучать на местах, и с этими инициативами выходить для начала на молодежный парламент региональный, да, а дальше уже мы уже подключая юридически наш корпус, да, подключая экспертов уже в Уфе, можем эту историю забрать на площадку обсуждения в Уфу.
Своеобразным итогом прошедшей встречи, характеризующейся не только конструктивным, но и благодушным тоном состоявшегося диалога, стало решение депутата выступить в качестве коучера на первом туре парламентских дебатов, запланированных парламентариями в декабре нынешнего года. В завершении встречи состоялось вручение благодарственных писем Государственного собрания Курултая Республики Башкортостан. Почетной награды удостоились председатель Комитета по делам молодежи городской администрации Альфир Валитов и заместители председателя молодежного парламента Азамат Байрамгулов и Роман Зайдулин. Ринат Музафаров, Радмир Исингулов, Любовь Карпова, телекомпания СТВ. Далее председатель Комитета Государственного собрания Курултая Республики Башкортостан по образованию, культуре, спорту и молодежной политике Эльвира Айткулова встретилась с учащимися сибайских учреждений профессионального образования. В основном говорили о необходимости вести здоровый образ жизни. В начале встречи представители колледжей выступили с докладами о проводимых в их учебных заведениях мероприятиях по формированию здорового образа жизни. По словам выступающих, сохранить здоровье молодого поколения – одна из важнейших социальных задач общества. Чтобы подготовить высококвалифицированных специалистов, необходимо укреплять физическое здоровье, способствовать работоспособности студенческой молодежи. Потому на базе каждого СУЗа и ВУЗа имеются различные спортивные кружки. С целью приобщения студентов к здоровому образу жизни в колледже функционируют секции по легкой атлетике, баскетболу, настольному теннису, кураж, волейболу, шахматам. Для развития творческих, художественных способностей студенты могут посещать кружки по вокальному пению, стать участником народного ансамбля «Акмендот». Далее тему здорового образа жизни поддержала председатель Комитета Государственного собрания Курултая Республики Башкортостан по образованию, культуре, спорту и молодежной политике Эльвира Айткулова. Она отметила, что сегодня такая категория населения, как молодежь, все чаще испытывает отрицательное воздействие окружающей среды, так как физическое и умственное становление совпадает с периодом адаптации к новым, изменившимся для них условиям жизни, обучения, высоким умственным нагрузкам. Потому формирование здорового образа жизни наиважнейшей должна стать роль образовательных программ, направленных на сохранение и укрепление здоровья студентов. Здоровый образ жизни – это в первую очередь окружение, и поэтому хотелось бы, чтобы у вас было то окружение, которое вас стимулирует на что-то хорошее и большое. Потому что кажется, на самом деле в этом возрасте кажется, что еще столько времени впереди, еще столько успеется, еще столько планов, еще можно 100 раз ошибиться, потом переделать. Да? На самом деле надо использовать все, что сейчас есть. И мы с молодежной палатой сегодня достаточно подробно обсуждали. Давайте, если есть у нас какие-то инициативы, интересные идеи, у вас есть молодежь, которая готова в дискуссиях участвовать, которая готова вас приглашать, поговорить о тех проблемах, которые вас волнуют. Здоровый образ жизни для каждого индивидуален. В своей повседневной жизни человек руководствуется не только общепринятыми законами, но и законами своего организма. В завершении встречи вместе с Эльвирой Айткуловой студенты обсудили пути развития сотрудничества между учебными заведениями и решили чаще проводить совместные спортивные и иные мероприятия, направленные на пропаганду здорового образа жизни. Ринат Музафаров, Евдокия Титаренко, Алик Кадыров, Гульгина Раскильдина, телекомпания СТВ. В последнее время в социальных сетях различного уровня все чаще можно встретить призывы выйти на митинг. Поводы меняются от случая к случаю. Между тем, правоохранительные органы напоминают, любая акция протеста должна быть согласованной. Организация и участие в несанкционированном митинге влечет за собой ответственность, в том числе и уголовную. Последние новости о порядке изучения башкирского и родных языков в школах вызвало широкий общественный резонанс в республике. В процессе вопрос, принадлежащий к образовательной и культурно-лингвистической сфере, плотно перешел в политическую плоскость. Так, с августа настоящего года в отдельных городах республики были организованы массовые акции протеста, несогласных с данным решением. Накануне в интернет-сообществах нашего города начали появляться призывы к участию в массовой акции, запланированной в Сибае на ближайшее 8 октября. В объявлении указывается, что предстоящая акция является согласованной с муниципальным органом власти. Однако, комментирует представитель муниципалитета, данная информация является ложной и вводит в опасное заблуждение возможных участников несанкционированного массового мероприятия. Постановлением правительства Республики Башкортостан номер 465 от декабря 2012 года во всех муниципалитетах региона были определены специальные места для проведения санкционированных митингов и пикетов. Согласно актуальным правкам, сегодня в нашем городе такой площадкой является территория, прилегающая
прилегающее к Дому молодежи «Мир». По предоставленной информации, на этом месте 8 октября уже запланировано мероприятие Женсовета города Сибай. Поэтому любая другая массовая акция протеста, запланированная в городе на это число, не является санкционированной и налагает особую ответственность на его участников. Следует помнить, что участие в несанкционированных акциях протеста является административным правонарушением. Для организаторов митинга наступает ответственность уже уголовная. Действующее законодательство предусматривает ответственности за ношение на митингах масок, использование символики запрещенных экстремистских организаций, нахождение в наркотическом и алкогольном опьянении, наличие фаеров и оружия. Ринат Музафаров, Любовь Карпова, телекомпания СТВ. К другим темам. 4 октября во всем мире отмечался День защиты животных. Он призван объединить усилия людей в сохранении животного мира нашей планеты и в защите прав домашних животных. В честь этой даты в Доме молодежи «Мир» прошло праздничное мероприятие, организованное активистами движения «Зоопланета» совместно с молодежным парламентом и отделом культуры. При входе в фойе Дома молодежи сразу бросаются в глаза незамысловатые, однако наполненные теплотой и добротой к братьям нашим меньшим творческие произведения. Задолго до проведения Дня защиты животных организаторы мероприятия в социальных сетях объявили несколько творческих конкурсов, одним из которых был как раз конкурс рисунков. К участию приглашались горожане всех возрастов. Итоги творческого состязания подвели непосредственно в день проведения праздника. По итогам конкурса будут определены победители и вручены призы. Конкурс репостов – это будет 200 рублей на счет телефона. Конкурс рисунков – это 2 билета в кино от кинотеатра «Атмосфера». Конкурс кормушек от кафе «Старого города» будет вручен сладкий приз, хороший сладкий приз. И фотоконкурс будет вручен приз от ветеринарной аптеки Казаки-Валиди 61. Каждый из участников получил заслуженную награду. Далее юные защитники братьев наших меньших смогли проверить свои знания животного мира. Одним из заданий было определить следы зверей и птиц. Веселые конкурсы, сладкие награды. Детишки с задором и интересом принимали участие в праздничном мероприятии. Ну а какие домашние животные живут у маленьких сибайцев и как важно за ними ухаживать, ребята поделились с нашей съемочной группой. У меня есть 2 кошки, одну зовут Маша, а другую Мася. Маше 6-7 месяцев. Она очень любит играться, спать, погулять на улице. А Мася у нас любит тоже поиграть, поцарапаться, покусаться, покушать обязательно. У меня есть черепаха, ее зовут Маша, ей 6 лет. Я ухаживаю, летом я ей даю траву, а зимой, весной, осенью я ей даю фрукты и овощи. У меня есть кошка, зовут Поля. Она игривая, хорошая, ей уже 1,5 года. Я ее каждый месяц мою. Когда была маленькая, получается, она была дома, ходила в лоток, убирала тоже за ней. Когда чуть подросла, уже на улице начала ходить. Как на улице начала ходить, мы ее сразу стерилизовали. По информации Всемирного фонда дикой природы, за последние 25 лет биологическое разнообразие нашей планеты сократилось на треть. Потому сегодня особенно важно защищать и беречь всех животных, и живущих на воле, и одомашненных. Отрадно, что данный факт в полной мере осознается гражданами нашей страны уже с детства. Ляна Кириллова, Евдокия Титаренко, Али Кадыров, Любовь Карпова, телекомпания СТВ. И последнее. Накануне в Ледовом дворце Ирандекс завершился тур чемпионата детской хоккейной лиги Республики Башкортостан по хоккею с шайбой среди детей 2009 года рождения. Отметим, что сибайские хоккеисты дебютировали на соревнованиях такого уровня. На трибунах обеспокоенные лица родителей. В воздухе витает напряжение. На льду юные спортсмены демонстрируют отработанную технику игры под пристальным вниманием своих тренеров. Сегодня в рамках чемпионата детской хоккейной лиги Башкортостана среди детей 2009 года рождения Сибай встречает команды из Уфы Салават Юлаев, школа имени Азаматова, команду Юрматы СК города Салават, Орлан из Стерлитамака. Хозяином ледовой площадки выступает городской детский хоккейный клуб «Горняк». Подобные турниры – это школа мужества. Каждый малыш, однажды приведенный родителям на тренировке, влюбляется в спорт, и такая любовь однажды станет жизнеопределяющей.
Мы готовились всю неделю до этих соревнований. И сегодня как ты оцениваешь результат? Хорошо. Я готов к соревнованиям, готов на полный максимум. А для тебя сегодня занятием хоккея это что? Это жизнь. Кто твой любимый игрок? Городов. Больше времени я уделяю тренировкам, когда лето. А когда уже начинается школа, уроки делаю и дома отрабатываю все, что мы делаем на тренировках. Как и в любом виде спорта, хоккей не обходится без травм и падений. На время проведения матчей за состоянием здоровья участников чемпионата следит дежурный фельдшер Рима Байгускарова. По ее словам, в случае проигрыша дети достойно переносят неудачи. Они не плачут и играют дальше. Под хоккейными шлемами совсем юные лица. В глазах ребят горит огонь. Несмотря на возраст, мальчишки осознают личную ответственность в достижении командного успеха и уверенным шагом выходят на лед. Игры детской хоккейной лиги ничуть не уступают по напряжению взрослым матчам. Переживания главных болельщиков, родителей, распространяются на случайных зрителей, которые также с замиранием сердца не отрывают взгляд от ведущего шайбы. Тренерский состав, находясь за ледовой площадкой, не скрывая своих эмоций, поддерживает ребят в напряженные моменты. Подготовка к сезону у нас начинается летом, где-то в середине июля. То есть мы собираемся, летние сборы проходят они у нас. И вот с августа, с 1 августа мы уже вышли на лед, начали подготовку уже на льду. Играть мы уже начали в сентябре товарищеские игры. Вот. И в этом году моя команда заявилась первый год на ДХЛ, детская лига по Башкирии. У меня там основная масса команды чуть помладше. Вот. У меня там всего 5 человек 9-го года, вот, по которым мы играем. Остальные все 10-е, и есть даже 11-е. Вот. Как бы первый опыт. Первые игры официальные. Участники игры подходят к подобным соревнованиям в полном боевом настрое. Ведь, по словам тренера, кумиры у мальчишек – это не супергерои, а отечественные лица современного спортивного Олимпа, которые благодаря труду и упорству попали в высшие хоккейные лиги. Мальчишки равняются на Овечкина, Кучерова, Радулова и Малкина. Но для покорения столь высоких вершин требуется особая поддержка. Конечно, не секрет в том плане, что для развития хоккея, тем более это командный вид спорта с большими затратами, много поездок, хоккей никогда не выживет и не поднимется на должный уровень без финансирования определенной, без спонсорской помощи, без каких-то благотворительных фондов, которые над нами бы стояли. Во всех городах есть такие шефствующие организации. В Сибае, к сожалению, таких организаций крупных нету, поэтому полностью нас как бы содержат на своих плечах администрация городского города Сибай, плюс небюджетные учреждения и плюс спасибо некоторым организациям, которые чем могут, помогают. По итогам 3 соревновательных дней и серии игр победителями первого тура Республиканской детской хоккейной лиги среди ребят 2009 года рождения стала команда Уфимской школы имени Азаматова. Лена Кириллова, Екатерина Марочкина, Радмир Исенгулов, Любовь Карпова, телекомпания СТВ. И это вся информация на сегодня. Хороших вам новостей и увидимся.